Ну, граждане России, коренные, да? Там заранее хочу сказать, там нельзя бухать, во-первых. Во-вторых, там вот этих балаклавах ходить и лозунги кричать тоже не приветствуется. И вообще вот эти пальцы веером э, через 3 буквы кидать вот каждое слово, вот это тоже не культурно, наверное, я думаю, да, и никто не приветствует. Там людям вообще абсолютно без разницы, кто и приходит на работать, вернее, кто приходит работать. Но правила таковы. Там человеку не твое мнение или там не твои лозунги нужны, а человеку надо это, рабочий. У него там оплата, долги надо оплачивать, детей кормить надо. Так что вот так. Да и мне неудобно будет, мне потом будут спрашивать, обижаться будут, скажут, какого-то человека отправил-то, посоветовал, какого человека рекомендовал. Там по поводу работы у вас проблем не будет, по поводу других тоже личных потребностей тоже нет проблем, по крайней мере у меня не было. Пока я работал, у меня там и с молитвой проблем не было ни в одном месте. И на праздничный намаз тоже отправляли, и там мог молиться 5 раз в день. Конечно, не работу бросал, ходил молился, но когда люди на перекур идут, я помолился одно время. Ну, как-то так, быстренько помолился и пошел опять дальше работать. И ты, я думаю, если ты вот кричишь славяне или там Россия, ну, я думаю, ты приличный человек, ты тоже молишься или там в церковь ходишь, они по этому поводу тебе трудностей не создают. По документам, по легализации или там по документам у тебя проблем тем более не будет. Да и у меня не было вообще проблем. А то, что я уехал, во-первых, самозанятый открыл я. А налоги оплачивать ни банк не знает, ни ФМС не знает, толком законы сами не знают. И на каждом метро, когда паспорт спрашивают, ну как-то тоже неприятно. И вообще я туда не мигрантом поехал, не мигрировал я. Временный работник таки поехал, поработал, не устроило, или там другое условие нашел, уехал. Здесь, я думаю, и ты согласен. Так что, кстати, граждане, это самое, кстати, братья, там не имеет значения, Средняя Азия или там откуда еще. Если хотите поменять свои условия на лучшие где-либо, вы можете тоже на курс пойти, корочку взять. Я могу посоветовать, где я получал корочку. За 2 недели получаешь корочку. Этой корочкой можно даже открыть визу. А по приезду в Европу ты уже можешь и здесь на месте Евростандарте, корочку Евростандарта получить тоже без проблем. Так что, гражданин России, не надо пинать людей приезжих. Это тебе ничего не даст. Ты как-то в будущем у тебя риск повторить карьеру тесака. Потому что каждый второй знает, чем это кончается. Игра с некоторыми структурами
А так у тебя карьера будет, так у тебя профессия будет. Так что так, удачи.